Как сэкономить на ремонте 1 миллион рублей? Натяжной потолок вместо гипсокартонного. Сразу сэкономишь до $500 000 рублей, сократишь сроки ремонта, защитишься от потопа и трещин. Используй керамогранит размером 60 на 60 сантиметров. Он стильный, расцветок не меньше, чем у плит 1,20 на 60 м, а квадратный метр в 2 раза дешевле. Также дешевле и работа. Плюс гораздо меньше расхода на подрезку. Экономия на один санузел 1200 минимум. Покраска и декоративная штукатурка. Подготовка стен под них выйдет 1300 минимум. А есть с имитацией покраски и декоративной штукатурки обои. А еще больше полезного в ремонте у меня в профиле.